Игривые, строгие и роковые. На подиум в испанской Севилье выходят модели в традиционных платьях фламенко. Наряды представили 80 дизайнеров из разных стран. Воланы и оборки – главный мотив, ведь они – украшение танца. Образу с черным гипюровым платьем добавляет яркости красный головной убор из лент. Есть и наряды в традиционный горошек, но его оживляют цветы, плоды и даже изображение рыбы. Фламенко – это общее название андалузских песен и танца. Их истоки начинаются в мавританской музыкальной культуре. Позже на стиль фламенко значительно повлияла цыганская музыка. Образ танцовщицы создает длинное платье с оборками, похожее на наряды цыганок. Оно называется «бата де кола». Дополняет образ испанская шаль с длинными кистями. Международный показ мод фламенко проходит в Севилье в 26-й раз. На четырехдневном мероприятии представят 1700 платьев.